Бомбовый вид, жесть. Прекрасный дом в прекрасном месте. Сегодня наведем порядок с его полами. Вот так выглядит пол до нашего вмешательства. Но нет, сегодня будет уровень. Соседи будут завидовать, даже если их нет. LVP на замках, как лего. Только если накосячил, переделывать не хочется. Главное, не нежнить. Тут либо ты его, либо он тебя. Щелк, и ты уже почти мастер с 20-летним стажем. И так по кругу, пока спина не скажет «хватит». Несколько часов работы, и дом полностью видоизменился. Пойдемте смотреть, что у нас получилось. И вот он результат. Было эх, стало вау. Теперь даже горы смотрят с уважением. В этом доме прекрасен теперь не только пол, но и вид, которым будут любоваться люди, которые здесь будут жить.